и снова с вами я. Короче, у меня все куклы, все пони. Ну, у меня же все пони. Ну, и, короче, я сейчас буду про них рассказывать. Вот это Кладин. У нее еще вот ручки скипаются. Вот так может она. У нее есть кошка. Глаза у нее. Короче, она где-то синяя платьица. Вот наша кладья. Пошли дальше. Это сладкая. Она очень Она красивая. Вот у нее, была вот это ожерелье, но я сняла, потому что она ей не подходила. И вот у нее платье вот такое красивое. красные эти волосы. Это роза. Точнее, Барби. У меня вот такое платьице. У нее еще есть плечик. Смотрите. У нее тоже все сгибается. И еще у нее и перейдем к поняшкам у меня их три вот это сульфус Он. мне его дали когда мне было еще 7 лет купили у него еще, у него еще вот топик я его сняла вот такой наш сульфус вот у нас такая вот эль Желтенькая. Смотрите. Вот еще Джек с ней продавалась его. Вот. Вместе так стояли. Но она была впереди, а он сзади. Вот у меня есть Пеннилинг. Это у меня Бенни, она с какой-то серии, но она похожа на танцующую. Я вот розовые глаза, она вся такая, как Бенни в нашей сказке. Итак, у меня еще есть расческа от Кладин. Вон она такая. Ой, что-то у меня падает. Да. Вот их стол, потому как я его сама сделала. И да, у меня есть цветы, которые мне подарили на 10 летие. 10 лет. Вот это один. Вот это другой. Не очень красивый там. Если хотите еще продолжение. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока. Молодцу.